Знаете, какой чаще всего вопрос гуглит в Москве? Сколько нужно зарабатывать денег, чтобы купить квартиру в Москве? Одни хотят отказаться от сигарет, другие от кофе, кто-то даже готов отказаться от еды, но все равно при нынешних процентных ставках вы будете копить еще лет 100. Но есть выход. Первый вариант. Купить квартиру в Новой Москве. И, как говорится, чем дальше, тем дешевле. Можно взять где-нибудь даже под Тулой. Второй вариант. Взять квартиру в аренду. Однокомнатная квартира будет стоить в районе 60-80 тысяч рублей. И третий вариант – это вложиться во флиппинг. Вы можете приумножить свой имеющийся капитал, к примеру, 1 000 000 рублей ежегодно на 30% годовых. И тем самым быстро накопить на свою собственную квартиру.